К другим темам. Столетие якутского комсомола отметили в Москве. Ветераны молодежного союза, живущие в столице, собрались в честь юбилея. Комсомольцы долгие годы принимали активное участие в развитии Якутии, строительство железной дороги, алмазодобывающей угольной промышленности, научные экспедиции и творческие успехи республики не обошлись без участия активистов в ЛКСМ. О торжествах расскажет Максим Кардозу. Этот памятник первым комсомольцам в Москве появился в 1972 году. И в советское время здесь, конечно же, торжественно принимали в комсомол. Кстати, нашим землякам этот памятник очень хорошо знаком. Точно такой же находится в Якутске, напротив входа в парк культуры и отдыха. Правда, у якутского постамент будет побольше. И некоторые историки утверждают, что в нашей республике такой памятник появился даже раньше, чем в столице. Сегодня у памятника собрались якутяне, чтобы вспомнить свою комсомольскую молодость. В Москве проживает больше 500 наших земляков, которые состояли в рядах ВЛКСМ. В советский период комсомольцы внесли огромный вклад в развитие республики. Ни одно масштабное начинание без них не обходилось. На всех этапах истории, этой столетней истории, комсомольцы всегда были на передовой. Они строили Южно-Якутский территориальный производственный комплекс, первый уголь, железные дороги, авиация, депутатский ГОК, естественно, алмазы, золото. Более 10 тысяч комсомольцев воевали, участвовали в Великой Отечественной войне. Это почти каждый шестой. Александр Бондарь, герой социалистического труда, настоящий ветеран БАМа. Еще с первыми десантами он отправился на Дальний Восток, на грандиозную всесоюзную стройку. И железной дороге он посвятил всю жизнь. Мы ехали первым отрядом в 1974 году. Так вся страна провожала. Девочки нам цветы дарили, как фронтовикам. Плакали, вы ж куда едете и так далее, и так далее. Вся страна смотрела. 20 лет он прожил в Якутии и гордится тем, что сделал все для появления Амуро-Якутской железнодорожной магистрали. 11 ноября, мы уложили золотое звено в 2011 году во главе с президентом в то время Медведевым Дмитрием Анатольевичем. Так что в этом году, будет празднование десятилетия укладки золотого звена на правом берегу Лены. Торжественное возложение цветов состоялось и у захоронения Раисы Цудель-Амосовой, первого секретаря Якутского губернского комитета комсомола. Она стояла у истоков движения в республике. Но на этом юбилейные мероприятия не ограничатся. Основные торжества в столице, посвященные столетию якутского комсомола, пройдут летом во время традиционного празднования Исэха в Москве. Максим Кардозу, Джур Березкин, Москва.